Смотрите, что у нас сейчас происходит на улице. Вы слышите? Вы это слышите, представляете? Вот это сейчас у нас на улице. Апрель. Апрель, вот это у нас на улице. Что, представляете? На улице. На улице. Ужас. Не знаю, почему так все. Ой, ужас. Грома, дождя нет. Ну, только капает чуть-чуть. Ну, на улице. Небо как басманное, и все. Солнце светит. Очень сильно глаза, видите? Я не знаю, почему такие облака белые, но почему-то гром есть. Ужас. Пока.